Добрый день! Добрый день! Сегодня мы тестируем очень отличный автомобиль под названием BMW X6. Это наш пилот, это наш штурман. Вот это чудненькая машина, машина под названием самолет. На вид она очень красивая, внушает доверие, мощная такая. И интересно было бы посмотреть, что там внутри. Поэтому мы вместе с моим пилотом. Пилот! Идем в машину. Идем в машину. Садимся. Садимся. И что мы видим? Видим, видим отличную отделку коричневой кожей. Прекрасного пилота. Ну, Красивого, пилот у нас огромный. Но штурман, конечно, намного ярче. Ну такой да. А, было. машинка нам досталась непростая. А Эмочка. Вот, Эмочка. Буквочка Мка. То есть заряженная версия. И хотелось бы посмотреть, на что она способна. Для этого мы берем, пристегиваемся. Мы за безопасную езду. И по правилам. И за безопасный секс. Так, здесь у нас щиток приборов. Мы стоим на аварийках. Мы выключаем аварийки, включаем... нажимаем чудо кнопочку, Опачки. под названием М. Так, включаем Drive, Drive, и начинаем на старт. О, -о, О, ощутимо, ощутимо, мы стремительно разгоняемся, разгоняемся мы не стоим на месте, мы разгоняемся. И тут у нас уже скорость 200, 210, 20, 230, 240. Ай, и нам помешал этот автобус. Но мы продолжаем, продолжаем наше движение с горы. С горы мы его обошли резвенько. Опять же нас спидометр 220. Пура у нас впереди. Пура. Пура, пура, пура. Она нам запорола все движение. Пура запорола. Весь эксперимент под угрозой. Но мы продолжаем. Под горочку. 160. 180. Очень резво набираем обороты. 200. Вот горочку. Мы идем на гору, учтите. Горость очень даже неплохая, у нас все мелькает и очень быстро. Но опять же у нас перед носом перекресток. Эксперимент на грани срыва. На грани срыва. Я расстроенный, я говорю как штурман. Пилот вообще в соплях, я в шоке. В шоке. в шоке. В шоке. В шоке. Вот так мы и приехали в Одессу.